эфире «Итоги дня». Расскажу о самых заметных событиях уходящего дня. В студии Дарья Короленкова. Добрый вечер. В начале коротко о темах. Спустя 8 лет вице-премьер Дмитрий Садовников возвращается туда, где началась его карьера чиновника. Сегодня его официально утвердили в качестве градоначальника Якутска. Глава республики Арсений Николаев с рабочим визитом посетил поселок Айхал Мирницкого района, чтобы лично оценить ход важных для местных жителей проектов. В Якутии выросло число утонувших на водных объектах. Так, в этом году уже зарегистрировано 13 случаев гибели. Якутская городская больница номер 2 активно внедряет в работу систему онлайн-консультаций. Работает она по 2 направлениям. Узнаем, каким именно. В летний период молодежный центр города Нерюнгри реализует расширенную программу организации досуга для детей и подростков. Он ушел, но обещал вернуться. Спустя 8 лет вице-премьер Дмитрий Садовников возвращается туда, где началась его карьера чиновника, в мэрию Якутска. Правда, в новой должности главы столицы. Сегодня Садовникова официально утвердили в качестве градоначальника Якутска. Как это было, расскажем в следующем сюжете. На прошлой неделе Евгений Григорьев подал в преждевременную отставку. Сегодня депутаты официально ее приняли. Григорьев уходит с поста не просто в качестве экс-мэра, но еще и как заслуженный работник народного хозяйства Якутии. Как говорится, свято место пусто не бывает. Кто будет градоначальником столицы, с прошлого года решает Гордума, а кандидатов на суд депутатов представляет глава республики. Выбор свелся к 2 кандидатурам – Дмитрия Садовникова и Владислава Сазонова. На прошлой неделе мы подробно пообщались с кандидатами на должность главы. Мы практически 2 дня плотно общались с ними, задавали свои вопросы, интересовались их видением развития города Якутска. Причем оба хорошо знакомы со структурой городской власти. И у того, и у другого за плечами опыт работы руководителем управы. На самой сессии претенденты поделились, каких принципов они будут придерживаться, если заручаться поддержкой депутатского корпуса. Самый главный принцип деятельности окружной администрации, я вижу, это эффективность и целесообразность использования как бюджетных средств, так и ресурсов, так и муниципального государственного имущества. Голосовали открыто, простым поднятием руки. И вот исход. Главой городского округа города Якутск считается Садовников Дмитрий Дмитриевич. Все, от винта. Из 25 присутствовавших за Садовникова голос отдали 23 человека. Дмитрия Дмитриевича не только горожане, но и вся республика знает хорошо. 5 лет в должности вице-премьера даром не прошли. На вопрос, почему из правительства вы уходите в мэрию, он отвечает шутливо. Воспользуюсь, скажем, своим знанием по истории. Лучше быть первым в Якутске, чем вторым правительством. Работы непочатый край, признается глава Якутска. Прежде всего, подготовка к 400-летию столицы и реализация мастер-плана. Также в приоритете у Садовникова популяризация спорта, а особенно футбола. Кстати, в финале чемпионата мира новоизбранный мэр болел за сборную Аргентины. Ржана Гармаева, Станислав Потапов, Якутск. Глава Якутии встретился с финалистами конкурса «Лидеры России». Это 11 управленцев из разных секторов экономики республики, преимущественно из индустриальных отраслей и госуправления. Итоговые состязания включат задания по анализу информации, определению приоритетов, выбору стратегических инициатив, распределению ресурсов и управлению социально значимыми проектами. Всего участниками 6-го сезона стали более 75 тысяч руководителей из всех 89 регионов страны и 66 иностранных государств. Я думаю, победить нам удалось благодаря слаженной команде, потому что команда у нас сформировалась, можно сказать, уже очень давно. Мы с коллегами начинали работать с юного возраста, становления специалистами. Проходили большие проекты уже внутри нашей службы. Проводили совместные проверки, и там уже сформировались как команда. У нас была слаженная работа в коллективе. И, наверное, потому что мы взяли сбалансированную команду, то есть у каждого были определенно свои сильные стороны, которые позволили решать сложные кейсы.
Глава республики Арсений Николаев с рабочим визитом посетил поселок Айхал Мирнинского района, чтобы лично оценить ход важных для местных жителей проектов. Визит главы республики в Айхал стал еще одним шагом к решению насущных проблем этого северного поселка. О том, как преображается местная школа и как решается острая проблема аварийного жилья, смотрите далее в сюжете. Глава Якутии Арсений Николаев, посетив школу номер 23 имени Георгия Кадзева, отметил, что первый этап капитального ремонта идет по графику и будет завершен в текущем году. Это долгожданное событие для жителей Айхала, ведь полностью обновленная школа откроет свои двери для учеников и педагогов уже в 2027 году. Особое внимание было уделено качеству работ на каждом этапе, чтобы создать действительно современные и комфортные условия для образовательного процесса. В прошлом году мы отремонтировали вентиляцию в образовательном учреждении, систему отопления, систему электроснабжения. И мы долго хотели стать участником федеральной программы модернизации школьных систем образования. И в этом году, в 2026 году, мы стали участником этой программы, получили федеральное финансирование. В 2026 году мы также получили финансирование из местного бюджета и из бюджета компании «Алроса». За счет этих средств у нас будет отремонтирована кровля нашего образовательного учреждения и система водоснабжения, система водоотведения. Во время капитального ремонта предусмотрено размещение и организация образовательного процесса в школе номер 23 на базе других образовательных учреждений поселка Айхал. Не менее важным вопросом, который обсудили в ходе визита, стала проблема аварийного жилищного фонда. В Айхале насчитывается 61 многоквартирный дом, признанный аварийным. Глава республики подчеркнул необходимость системного подхода к решению этой задачи. Совместно с муниципалитетами компании «Алроса» правительство республики активно ищет механизмы поэтапного расселения и источники финансирования. Мы посетили аварийный фонд, расположенный на улице Молодежная. Всего в поселке у нас 61 многоквартирный дом признан аварийный в соответствующем порядке в 2019 году. По итогу было принято решение о том, что необходимо разработать четкую программу реализации, найти источники финансирования этого. Временным ориентиром стал 2028 год, с которого начнется реализация данных мероприятий. Было дано поручение разработать единый четкий план действий с конкретными сроками реализации. Это позволит жителям аварийных домов понимать, когда они смогут переехать в безопасное и комфортное жилье. Важно, чтобы каждый житель Айхала чувствовал заботу и видел реальные шаги по улучшению жилищных условий. Анна Васильева, Мирный. На Восточном экономическом форуме 2026 во Владивостоке планируется подписать рекордные 385 соглашений на общую сумму 6,5 триллиона рублей. По словам вице-премьера Юрия Трутнева, такой объем инвестиций станет историческим максимумом для ВЭФ и поможет достичь цели по привлечению в экономику ДФО 12 триллионов рублей к 2030 году. На данный момент план по инвестициям перевыполняется на 11%. Для Якутии, которая на прошлом форуме заключила сделок на 106 миллиардов рублей, участие в ВЭФ 2026 станет важным шагом в реализации масштабных проектов и социально-экономическом развитии региона. В Якутии выросло число утонувших на водных объектах. Так, в этом году зарегистрировано 13 случаев гибели. За аналогичный период прошлого года их было в половину меньше. Для обеспечения безопасности людей на водных объектах проводится комплекс профилактических мероприятий. Подробности об этом далее в сюжете. За последнее время в республике зафиксировано немало случаев утопления. Причины бывают разные. От беспечного купания в несанкционированных местах до распития алкогольных напитков и неосторожного вождения моторной лодкой. Одним из недавних происшествий стала перевернувшаяся лодка на реке Алдан, где из 5 пассажиров дойти до берега смог только один. Ряд таких же случаев на прошлой неделе произошли на реке Лена, это в городе Якутске и в Хангаласском районе, где в основном люди приезжают и отдыхают.
В этом году вот перед дождями у нас стояла жаркая погода, поэтому потянуло народ к воде, отдых, рыбалка и так далее. И все случаи произошли, допустим, вот в прошлой неделе у нас 8 погибших. Для уменьшения рисков возникновения таких происшествий проводятся межведомственные рейды и патрулирование на реках вдоль берегов. Также усилен надзор за маломерными судами в связи с поднятием уровня воды и усилением его течения, которое несет в себе скрытую опасность. Например, по реке могут плыть деревья, которые на поверхности незаметны, и во время движения маломерного судна не кажутся такими большими, а под водой находится какая-нибудь большая корневая система. Если, например, это маленькая лодка ПВХ, то, соответственно, можно налететь на это судно, лодка может перевернуться. Также корпусная лодка может перевернуться. В черте города Якутск мы можем наблюдать повышение уровней воды. Выходит с берегов мусор. Вода еще в процессе прибытия. Люди все равно активно выходят на водоемы. Мы, в свою очередь, проводим профилактические мероприятия с целью недопущения и предостережения несчастных случаев. Вместе с тем на территории республики стартовал второй этап акции «Вода. Безопасная территория», в рамках которой также проводятся лекции и беседы в детских оздоровительных лагерях. Таким образом, риск несчастных случаев должен будет снижен, ведь предупрежден – значит вооружен. Тимур Колмогоров, Джулустан Иннокентьев, Якутск. Морской порт Тикси выходит на новый этап развития. Итоги работы предприятия и дальнейшие планы обсудили на заседании Совета директоров. По итогам прошлого года чистая прибыль порта составила около 50 миллионов рублей. Это в 11 раз больше, чем 2 годами ранее. Такого результата удалось добиться благодаря взаимодействию морского порта Тикси и Ленского объединенного речного пароходства. Координация работы двух предприятий позволила получить синергетический эффект. Сегодня развитие порта напрямую связано с ростом перевозок по Северному морскому пути и реализацией крупных проектов в Арктике. В перспективе это позволит увеличить объемы грузов и укрепить роль Тикси как одного из ключевых транспортных узлов российской Арктики. Большая часть у нас сегодня перевозок грузов, которые поступают, это строительный материал. Это значит, стройка возрождается в Тикси. Мы ожидаем начала строительства глубоководного грузового терминала в районе села Найба. Это составляющая часть морского порта Тикси. Тикси сегодня имеет уже статус порта, в который разрешен заход иностранных судов. Мы расширим акваторию порта Тикси, потому что все, что начнется сейчас в связи с этим новым строительством, конечно, будет обрабатываться через морской порт Тикси. Якутская городская больница номер 2 активно внедряет в работу систему онлайн-консультаций. Работает она по 2 направлениям – врачебный консилиум и прием пациентов. Впрочем, это для медиков уже привычная схема. А вот еще один инструмент телемедицины ввели совсем недавно. О нем подробнее расскажет Саргалана Неустроева. Телемедицина – система, которая доказала свою эффективность еще в ковидную эпоху. Сейчас она в значительной мере усовершенствовалась и стала практически неотъемлемой частью работы поликлиник. Так, помимо онлайн-консилиумов, врачи городской больницы номер 2 проводят и онлайн-приемы пациентов. Для этого у них даже предусмотрены отдельные слоты времени работы. На сегодняшний день через приложение МАКС пациенты могут записаться на телемедицинскую консультацию врач-пациент, где он получит информацию о времени связи. По времени он должен подключиться также в приложение. И по данным направлениям мы на сегодняшний день более 160 оформили таких телемедицинских консультаций. Таким образом, пациент может уточнить заключение специалиста, узнать результаты анализов и дальнейший курс лечения, а также закрыть больничный лист. При этом качество постановки диагноза не страдает, ведь при любом сомнении врач назначит очную встречу. Возможность записаться на дистанционный прием к врачу, а также для закрытия листа существенно экономит время для пациента, и это удобно. А качество такого онлайн-осмотра, оно не падает? Ведь там невозможно, например, провести пальпацию пациента.
Ну, пальпацию проводят уже на первичном осмотре, а на этом, конечно, нет. Но если есть в этом необходимость, да, то есть у пациента присутствуют жалобы, тогда, конечно, необходимо пригласить на прием и уже непосредственно в очном формате все это провести. Вот еще одно новшество якутской телемедицины. Казалось бы, обычный тонометр, но вот вы померили давление, а данные уже у вашего лечащего врача. Аппараты сегодня раздают всем пациентам больницы с хроническими заболеваниями для того, чтобы контролировать состояние пациента на расстоянии. С помощью специальных датчиков все данные передаются в онлайн-режиме. Всего таким мониторингом охвачено 334 пациента. У врача имеется цифровая база показателей, по которым он своевременно отслеживает превышение целевых показателей артериального давления, и таким образом имеется возможность профилактировать, например, гипертонический криз или острую сосудистую патологию. Как отмечают специалисты, телемедицина – это не тренд, а настоящий инструмент качественной и доступной диагностики пациентов. То, что началось как временная необходимость, сегодня уже часть системы. И теперь интересно, как именно она будет развиваться и какой предстанет в будущем. Светлана Неустроева, Семен Семенов, Якутск. В летний период молодежный центр города Нерюнгри реализует расширенную программу организации досуга для детей и подростков. Ключевым принципом работы учреждения остается доступность. Все мероприятия проводятся на безвозмездной основе. Подробнее далее в сюжете. Лето – время, когда хочется больше двигаться, дышать свежим воздухом и испытывать свои силы. Поэтому с 11 часов утра трижды в неделю в молодежном центре проходят спортивные мероприятия. Это не просто тренировки, а настоящий праздник активности. Веселые эстафеты, командные игры. Особенность таких программ – их гибкость. В теплую погоду центр выходит за пределы своих стен. Если идет дождь, мероприятия перемещаются под крышу молодежного центра. Также на постоянной основе у нас ведутся кинопоказы, творческие мастер-классы. Наши вожатые специалисты центра проводят различные квесты, активные игры, подвижные игры. Упоминаем о том, что это все безвозмездно, то есть совершенно любой ребенок бесплатно может посетить любое мероприятие, научиться чему-то, сделать что-то своими руками и забрать это домой на память об этом чудесном дне. Молодежный центр города Нерюнгри становится настоящим центром притяжения для детей и подростков. Каждый день здесь маленькое приключение, а каждое мероприятие – шаг к новым открытиям. Если мне заняться нечем, то я прихожу в молодежный центр с друзьями чем-нибудь заняться. Вот как сейчас, например, мы же на 2-й сезон в лагерь не ходили, и мой друг записал вместе с ним пойти в молодежный центр. Мне тут все нравится. И занятия, и фильм, и даже угощение. В настоящее время специалисты молодежного центра активно работают над расширением спектра мероприятий. Разрабатываются новые программы не только на летний период, но и на время учебного года. Цель этих инициатив – помочь юным нерюнгринцам перезагрузиться, открыть для себя что-то новое и найти занятия по душе. Екатерина Павлова, Захар Головин, Нерюнгри. Якутская лучница Мария Тараярова принимает участие в первенстве Европы среди юниоров, которое проходит в Риме с 20 по 25 июля. Спортсменка представляет сборную республики в дисциплине классический лук в конкуренции с более чем 1500 участниками. Программа соревнований включает квалификационные раунды, личные и командные зачеты, а также микс-турниры. Финальные поединки и церемония закрытия европейского первенства состоятся 25 июля. В Якутии продолжается сезон сбора лесной земляники. Жители республики делятся в соцсетях кадрами с тихой охоты. Кто-то возвращается из леса с полными ладонями ягод, а кто-то уже собирает целые ведра. Где искать землянику, когда ее можно собирать официально и сколько стоит это летнее удовольствие, расскажем далее. В этом году первые кадры земляничных полян появились в соцсетях еще в начале июля. Благодаря теплой весне и обильным осадкам сегодня всего за несколько часов любители тихой охоты наполняют кружки, контейнеры и небольшие ведерки. Многие отмечают, урожай в этом году хороший, однако самые богатые ягодные места по-прежнему приходится искать вдали от популярных маршрутов.
Сроки массового сбора дикоросов ежегодно утверждает Министерство экологии. В этом году в Усть-Алданском и Чурапчинском районах собирать землянику разрешили с 10 июля. В самом земляничном Амгинском районе с 12, а в большинстве центральных районов республики с 13 и 16 июля. Такие сроки устанавливают для того, чтобы ягоды успели полностью созреть и дать семена для естественного восстановления растений. Специалисты при этом напоминают, собирать дикоросы рекомендуется только после наступления установленных сроков. Во время сбора важно бережно относиться к природе, не вырывать растения с корнем, не вытаптывать ягодники и соблюдать правила пожарной безопасности в лесу. По остальным ягодам, например, красная и черная смородина, сроки разнятся. В Вилюйском и Верхневилюйском районах сбор тоже начался вот 16-20 июля, а в Ильинском районе на севере 7 августа. По голубике в Ленском районе сбор стартует 10 августа, в Горном районе с конца июля. По бруснике в Амгинском районе 21 августа, в Сунтарском 25 августа. По кедровым орехам в Ленском Улусе и в Алекнинском сбор начнется 25 августа. Сама лесная земляника бесплатная, но поездка за ней требует расходов. Добраться до островов возле Якутска на моторной лодке обойдется примерно в 800-1000 рублей за рейс в одну сторону. Ну а если отправиться в тур за ягодой на автомобиле в ближайшие районы, на дорогу в обе стороны придется потратить в среднем от 3000 рублей. Но далеко не у всех есть возможность выбраться в лес, поэтому многие предпочитают покупать уже собранную землянику. Правда, в начале сезона цены на нее традиционно остаются высокими. Так, на рынках за пол-литра протертой земляники просят 2500 рублей. Литровая банка обойдется, соответственно, практически в 5. Продавцы при этом отмечают, по мере того, как ягоды в лесах станет больше, цены постепенно начнут снижаться. Сегодня день торта, лакомство, которое, пожалуй, любят все. Доказано, всего один кусочек торта делает нас счастливее, ведь он повышает выработку серотонина, того самого гормона счастья. Но как выбрать настоящий, вкусный, без химии торт и какие десерты нынче в моде, разобраться в этом поможет опытный кондитер. Подробнее об этом смотрите далее в сюжете. Раз-два и безликие коржи превращаются в нарядный торт. Кондитер Кюнней Гоголева печет их более 10 лет. За это время она и ее команда изготовили тонны сладкого десерта. Ведь якутяне, как, впрочем, и везде, любят сладкое. У нас очень такие сладкоежки, все равно заказывают и 2 килограмма, и 3 килограмма. Вот такие 1 килограмм тоже часто берут. В целом очень любят. На полках магазинов сегодня десертов на любой выбор и кошелек. Мы решили узнать у самих якутян, что они предпочитают. Здравствуйте! Вы обычно торты в магазине покупаете или у кондитера? По-разному, и там, и там. А где вам больше нравится? У кондитера или... У кондитеров. По-домашнему, и цена бывает, наоборот, выше, но вкуснее просто. У кондитера. Почему? Ну, потому что по своему собственному заказу. Ну, в основном сам делаю. В магазине обычно? Нет, кексики. Только кексики? Да. А заказываете или покупаете? Покупаю. Или в магазине? В ЕКХ магазин. ЕКХ? Почему там? Ну, потому что это ближе всего к моему дому. Сами печем. Ага, спасибо. Жена заказывает обычно. Я просто деньги отправляю, все. Или у кондитера заказываете? У кондитера? А почему? Ну, не знаю, так вкуснее. Но чем отличаются магазинные торты от тех, которые пекутся в кондитерских студиях? Растительные сливки, где, допустим, магазинные торты, да, они сразу чувствуются, потому что растительные, они стоят 3-4 раза дешевле, и им не нужен сыр. Просто взбил и все, и он может стоять почти неделю, допустим. Но мы принципиально, конечно, используем все натуральное. Самое главное вот качество, ну и красота. Главный совет кондитера – состав чем короче, тем лучше. Пищевой химии как можно меньше. Внешний вид без трещин, подтеков и просевших боков. И обращайте внимание на дату производства. Торты с натуральным составом хранятся не более 3 суток. И еще выбирать по отзывам, а не по фото. Надо посмотреть предыдущие работы и понимать, что это реально его работы, потому что, оказывается, некоторые могут чужие фотографии ставить на свой профиль, допустим, и потом сделать ожидание реальность. Да? Особенно начинающим очень сложно повторить в точь-в-точь,
Поэтому лучше, конечно, если вы очень придирчивы к визуалу, заказывать у опытных. В мире сладостей тоже господствует мода. Она изменчива и циклична. Сегодня популярны бабушкины, или, как их часто называют, советские торты. Но есть и новые тенденции. Если кого-то надо просто обрадовать, не обязательно там на 10 человек большой торт, да? Вот такие сейчас очень популярны. Ну а самый главный кондитерский хит – корпусные десерты. Они создаются в специальных силиконовых формах. Внутри муссовая или фруктовая начинка, а снаружи шоколад. Конечно, кто-то скажет, что сладости – это пустые углеводы и лишние калории. Но согласитесь, в день торта не грех побаловать себя кусочком сладкого. Главное не забывать о чувстве меры, тогда и настроение будет отличное. Туяра Филиппова, Аэлита Махно, Якутск. Таким мы увидели этот день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи в дальнейших эфирах.